Вы даетесь Weekend Express в эфире рубрика Драйвен. Здрасте! Сегодня продолжим говорить о том, как правильно выбрать автомобиль с пробегом. Сегодня расскажу вам о автомобиле Smart 2002 года выпуска. Итак, Mercedes Smart выпускается с 1998 года по сегодняшний день. Выпускается в двух вариантах: дизельные и бензиновые моторы. Дизель объемом 0,8 литра и бензиновый 0,6. Автомобиль э, оснащен роботизированной коробкой передач шестиступенчатой. В нашем варианте, так как это кабрио, кондиционера нет, но в основном все автомобили идут с кондиционером. Есть усилитель руля, есть центральный замок, есть электростеклоподъемники, АБС. Ну, титановые диски могут быть, могут не быть, это в зависимости от комплектации. Сюда же в этот автомобиль, он в тебе э, вызывает вражение. Валерий, наверное, больше всего он у меня вызывает улыбку. Автомобиль так мало места. Ну, пока сидишь, не смотришь назад, все нормально. Смотришь назад. И как-то не по себе становится, нету сзади мест. Непривычно. Ну, mm -hmm. Но вообще удобно, комфортно, места хватает. Я со своим ростом легко помещаюсь. Как можно этот автомобиль применять с другими невеличками автомобилями? Как и все Мерседесы с другими машинами. Как можно сравнивать? Это Мерседес, хоть и маленький, но Мерседес. Ну а під час руху в этом авто, какие э, выражения Он неплохо едет, но учитывая плохое качество наших дорог, да, подтрушивает немного, как в любой машине с маленькой короткой базой. Ну, це не Матис. Это Це другая машина, відчувається, що ти їдеш Мерседес. Якщо хтось захоче придбати цей автомобіль, на що насправді варто звернути увагу, перш ніж купувати, які для нього характерні проблеми. Я думаю, з 2002 року якісь проблеми все ж таки, виникають у цих автоматів? Ну, як завжди, ходова коробка, так як вона автоматична, хоч і роботі зібрана, все-таки автоматна коробка, э, машина маленька. Машина в основном ездит и девушки или начинающие водители. Следует обратить на состояние кузова. Ну здесь в основном все пластиковое. Основ... То есть здесь каркас металлический, а в основном все остальное, что ты видишь вот снаружи, это все пластик. Угу. Э, накладки на дверях съемные, они тоже легко меняются, снимаются. Ну такая машина очень практичная. Но ну, обращать внимание на какие-то специфических моменты, скажем, по машине нет. На что именно следует обратить внимание, это ну, так же само, как при покупке любого другого авто. Утюг автомобиля. Бензиновий э, силовий агрегат, об'ємом 0,6 літра. І э, якої потужності при цьому? Тут e, в этом автомобілі мощність 47 лошиних сил, але є ще 54 лошади. Є ще дізельний мотор об'ємом 0,8 літра і мощністю 64 лошади. До прикладу, дівятка з мотором 1,3 обладає потужністю 64 кінські сили. Автомобіль з таким невеличким об'ємом. Чи немає проблем із двигуном? Не, ну конечно у них меньше моторесурс, чем у обычного автомобиля за счет все-таки повышенного износа, да, маленький объем и большая мощность. Соответственно, на предельных режимах работает мотор. Но я видел машины даже с пробегом 300 тысяч. Ездят. И они ездят, да. Mm -hmm. Но опять же я повторюсь: это Мерседес. Насколько дорого коштает ремонт целого авто? Он недорогой в обслуживании. Ну, это Мерседес. Даже... Но это не дорогой Мерседес, потому что именно он делался для того, чтобы быть дешевым в обслуживании и доступным в цене при покупке и в дальнейшей эксплуатации, в плане даже его расхода, он по городу употребляет всего лишь 3 литра бензина. Или 3 литра солярки. У них вот что бензина, что дизельный мотор одинаково расход. Сколько сегодня у березня 2015 года коштует ось цей автомобиль 2002 года в этой комплектации? Валер, в этой комплектации, учитывая, что это кабрио, Ми потім покажемо да це кабріо. Такий автомобіль сьогодні стоїть 5,5 тисячі. А якби він був не кабріо, а якщо б був не кабріо, він би стоїв 4,5 тисячі. А чому цей автомобіль не став хітом продаж, як розраховувала фірма Mercedes? Вони думали, що коли вийде смарт. Смарт будет на самом деле самым народнейшим автомобилем, чему он Жуки своего часу и так далее. Почему Смарт не стал таким надпоширенным, как считали маркетологи компании Mercedes-Benz? Валер, самая большая проблема этого автомобиля – это маленькое количество его мест. То есть, ну, два места. А получается, что никого не возможно с собой взять, может поехать один человек с женой, ребенка некуда посадить, но вот это стало проблемой именно за то, что семья не может использовать автомобиль. Возможно, еще одной проблемой в том, что он не стал очень популярным, все-таки является цена нового автомобиля, это порядка 20 тысяч долларов. К примеру, Фабия дизельная с таким же примерно расходом, но эти и четырехдверная и с большим багажником стоит порядка 16 тысяч. Но есть альтернатива, да, как бы смарт за 20, двухместный. Надо его очень любить. напомню, перед покупкой автомобиля не поленитесь проверить документы. Не забудьте заехать на сервис для того, чтобы проверить его состояние. И самое главное, проверьте состояние лакокрасочного покрытия специальным прибором. Если вы собираетесь придбать конкретно авто и вам необходима фаховая парада, поищите марку автомобиля, что вас интересует на электронную адресу, которая появилась на вашем экране. И в одни из доступных программ наш эксперт обовязково поможет вам сделать правильный выбор. Мы смотрели рубрику «Драйвинг», а «Викенд Экспресс» продолжается дальше.